почему-то не ответили с вами Конор. Да. И эта серия будет посвящена новичкам. Таким новичкам. Ой. О. Что это поломал? О. Это будет посвящена серия новичкам. Но не этому механизму. Это вообще легкий механизм. Ну, это, в принципе, тоже. Ну, это зажигание камин. Да. Ну, мы все такое видели. Даже знают, как это делать. Ну, я смотрел все видеоролики и видел только, как только камин загорается. Но я не видел того, чтобы он сам потухал. Да. Такой смысл содержательный. Бункер будет у нас для новичков. Да, для новичков. Делать он этот механизм легко. Открываем так вот блок. Кое-что забыл. Да. И откликаем. Ну, у новичка приходится ходить в ад, все такое забудь. Он говорил вечно. Так, сделаем арочку. Это будет видео также повторяюсь для новичков. И на 1 метре вот так вот ставим раздатчик. Так, туда заряжаем огненные шарды. Блоки. Редстоун. Кнопочки. Да, кнопочки. Что-то кнопочки я тоже забыл. Кнопки хоть какие. Вообще хоть какие. У меня были на дворе? Нет. Кнопочки хоть какие. Вот, смотрите. Вообще, любые. Ну, сделаю разнообразие. Так. Ну. Вот так. Так. И подведем мы его к нашему поршню. Таким интересненьким образом. Да. Теперь кнопка погасания готова. Все. Это нам более не нужно. Ну, в принципе, откликаем только один должен быть. Это мы можем так вот закрыть. Вот, все. Даже не видно. И теперь нам надо сделать, чтобы он горел. Сделать достаточно легко. Все. Нажимаем на кнопочку. Ей. Ой. И ничего нету. Ну, такой вот простенький механизм для новичков. Также легко прячется. Положить для механических домов. Легко прячется очень. Очень легко прячется. Все. Осталось только закрыть вверх. Так, ничего не горит. Также можно вот в выживании посидеть, погреться у каминчика. Только лучше его можно потушить. Или опять также зажечь. И выбросить все ненужные вам предметы сюда. Также можно еще жать. Или тушить. Я хочу в огонь. Я так сильно хочу в огонь. Оу, Слышь, в чем прикол? Слышь, не буду умирать. Короче, эта серия была посвящена новичкам. Новичкам в Майнкрафт. Да. Новичкам в Майнкрафт. Ну, а с вами был Конор. Подписывайтесь на канал. Ставьте пальцы вверх за видео. Всем удачи, всем пока.